На самом деле у меня были другие планы на этот день, и я должна была снимать другое видео. Но, ребята, на улице 35 градусов жары, и мне кажется, что как бы по ощущениям даже больше. У нас есть прибор, измеряющий влажность, и он показал вчера вечером 75% влажности. Это ужасно. Ты выходишь на балкон, и такое ощущение, что природа тебя просто из горячего фена будто бы обдает этим ужасным, удушающим воздухом. Собственно, что меня спасает, это, храни боженька, кондиционер, который за вами находится, и моя новая прическа. Кстати, как вам? Пишите в комментариях. На днях я заказала на тренде Йоли, это что-то типа турецкого озона, вот такую вот штучку. Знаете, что это? Это мое маленькое спасение. Да, это мини-ручной вентилятор. Ладно, не буду дуть на микрофон, а то вы меня не услышите. В общем, да, это маленький ручной вентилятор. Смотрите, какая малютка. И я его купила, чтобы выходить на улицу, например, и не умереть нафиг от теплового удара, чтобы охлаждаться. Но на самом деле, что с ним, что без него, на данный момент выходить не хочется. Еще что прикольно, он заряжается от USB. Я не знаю, мне кажется, это круче, чем батарейки, которые могут сесть. Но у нас вообще век такой, что сейчас все заряжается. И часы, и наушники, и портативный фен. Так что как-то так. Такая вот внеплановая вышла подводочка к теме ролика, поскольку сегодня я хотела поговорить с вами о консюмеризме, то есть о потреблении. Но не просто о покупке каких-то вот гаджетов, а о потреблении услуг, поскольку вот в этом году я сама столкнулась с тем, что мне довелось приобретать очень много разных услуг, начиная от генетических тестов, разных психологов, хотя это не что-то, что появилось в этом году у меня, стилистов, вот это была новинкой, реабилитологов, это тоже новинка. В общем, обсудим с вами сегодня в такой вот прохладной обстановочке, нужно это вообще или нет. Поэтому запасайтесь холодным кофе, холодным чаем, куском льда, я не знаю, тем, что сделает вам ок, и погнали. Вы знаете, я столкнулась с тем, что многие не понимают, зачем тратить деньги, например, вот на генетический анализ. Что это вот какое-то, например, баловство. Или стилист, типа, ты что, сам не можешь одеться? Ну, камон. Смотрите, как у меня бутылочка подходит, вообще гармонирует с моей одеждой и с лампой. И знаете, я могу их понять в том плане, что генетический анализ или услуга стилиста – это абсолютно не базовая какая-то потребность. Если знаете или помните пирамиду Маслоу, то да, там как бы сначала надо обеспечить себе безопасность, еду, жилище, да, и только вот деньги, и только вот потом уже думать о чем-то таком. Особенно, знаете, мне кажется, сейчас много предубеждений, потому что вот вокруг сплошная инфо-цыганщина, где каждый второй продает свои курсы, так называемые. И мне кажется, вот это вот предубеждение, оно распространилось вот на все услуги. У меня лично такое есть, что прежде чем купить какую-то услугу, я думаю, а не очередной ли это инфо-цыган, поскольку на таких я тоже попадала и покупала курсы. Но как бы ладно, черт с ними, я не сторонница каких-то ограничений. Если люди так зарабатывают деньги, окей, если им комфортно, окей. Они, я думаю, найдут свою аудиторию, которая ищет какие-то волшебные таблетки, why not, каждый выкручивается как хочет, но как бы это не для меня. И в принципе это неплохо, потому что растет конкуренция, и нормальным людям требуется больше усилий, чтобы показывать, какие у них классные продукты, а мы с вами как потребители получаем еще более классные продукты, так что это ок. Ну и, собственно, я хотела рассказать вам о том, как я сдавала генетический тест. И тут интересная история. Дело в том, что пару лет назад я подарила Даше на Новый год
генетический тест от Генотека и тоже взяла его себе. Собственно, это было у нас в 2022 году, это было не пару лет назад, это было в прошлом году. Память дырявая. Ну и, в общем-то, процедура была очень простая. Нам доставили пробирки, мы туда плюнули, наплевали на целую пробирку, отправили это обратно этим ребятам, и спустя пару месяцев нам пришли наши расшифровки. Потом я еще и маму подсадила на эту тему. В общем, весело. Расшифровки, я вам сегодня о них расскажу. Лично мне эта тема очень интересна, не знаю, как вам, пишите в комментариях. И вот пару месяцев назад я заходила на сайт другой службы, Atlas, кажется, называется, и у них есть такая услуга, это расшифровка ваших исходных генов. Ну, то есть, смотрите, мы сдали в Генотеке, нам пришла расшифровка генов и вот всего этого, и также у них там есть исходный код, который можно, кажется, за 99 рублей, там разные есть опции, скачать и использовать дальше в других сервисах обработки вот такой генетической информации. Соответственно, я вот пару месяцев назад выгрузила этот исходный код, ДНК-код, и купила услугу расшифровки его в Атласе, то есть уже в другой компании, поскольку у них были какие-то другие показатели, ну и было очень интересно сравнить вообще, отличаются ли их данные. Спойлер, да, отличаются, это странно. А теперь предлагаю побежаться по этим системам, посмотреть, какую информацию нам предоставляют эти ребята. И, может быть, если вы рассматриваете для себя, нужно ли сдавать генетические тесты или нет, ну вот вам как-то станет понятнее, стоит ли игра свеч. Это, если что, не реклама, мне за это никто не платил, поэтому обзор будет честный, справедливый и суровый, когда сайт загрузится. Пока мы ждем, чтобы наши сайты загрузились с этим восхитительным турецким интернетом, предлагаю вам показать еще одну хрень с ушами. И это не он. Та-да! Это они. Я не знаю, светятся они сейчас или нет, поскольку я купила эти наушники чисто из-за внешнего вида. Тупой поступок, but who cares. На самом деле я планировала в них стримить, но из-за того, что я уезжала в Россию, затем отдыхать, затем что-то еще произошло, сейчас у меня проблемы с компьютером образовались некоторые, пока этого не свершилось. Но хоть выглядят круто. Гений, который все это снял, забыв включить их в розетку. В общем-то, вот так вот они выглядят, такие вот приколюшные. Как-то эти ребята меняют цвета. Я не разобралась пока как, поскольку я ими не пользуюсь. Консюмеризм, говорите? Ну что, предлагаю ознакомиться с этими восхитительными сервисами. Вообще, почему я решила сдать генетический тест? Мне было интересно несколько вещей. Это здоровье, какие есть генетические предрасположенности к заболеваниям, есть ли склонности к каким-то способностям или в обратную сторону какие-то вот наследственные искажения, мутации. Это первая часть. Вторая часть, мне очень было интересно посмотреть свою национальность, миграции предков. И несмотря на то, что как бы национальность свою я знала, но мне было очень интересно, вот как бы, сможет ли моя слюна в пробирке это подтвердить или нет. Ну а теперь давайте пробежимся по этому сайту. Вот такой вот у нас личный профиль. Это я. Здесь у нас есть менюшечка такая. Вот, кстати, о чем я говорила, исходные данные ДНК-теста, которые сейчас подгрузятся, и мы с вами их посмотрим. Ну вот, то есть вот эти вот штуки у меня куплены, они недорого стоили, и вот одна еще не куплена, но она мне не нужна. То есть форматы генов, которые можно использовать в разных сервисах. Далее у меня вот есть вот это вот все, кроме планирования беременности. Это и не актуально на данный момент, но и такого не было включено в пакет. У меня был какой-то там базовый пакет. Насколько я знаю, сейчас эти ребята почти все, что вам интересно, продают раздельно. То есть, если вас интересует только генеалогическое дерево, вы можете купить только его. Если только медицина, только ее. Год назад, когда мы заказывали этот тест, было все именно вот таким вот пакетом. Давайте начнем с происхождения.
Потому что генеалогическое дерево на самом деле это просто ваше древо, которое вы можете сами заполнить. Например, я вот тут, вот это я, ну и дальше всякие различные родственники. Чисто заполняла по фану, потому что я люблю всякие схемки, таблички, why not. Вы их тоже можете заполнить. Здесь есть раздел близкие родственники и кровные родственники. Ну вот, в общем, поиграться как-то так. Если знаете, например, сервис MyHeritage, куда я, кстати, тоже загружала свои данные, и там я построила громадное семейное древо и продолжаю периодически находить каких-то родственников, то вот там это имеет смысл. Здесь, ну, масштаба не хватает, поскольку вот, лучший ответ. Нажимаем на происхождение, ждем, когда загрузится этот сайт восхитительный, и видим вот такую вот табличку. Вообще я заметила, что у Генотека периодически меняется информация, поскольку раньше он мне писал 50%, а сейчас, видите, 51%. Ну, неважно, поехали. Здесь у нас есть этнический состав моих предков, 50%, нет, простите, уже 51%. Это ашкеназские евреи. И что интересно, здесь он показывает также, где, возможно, жили мои предки этой национальности, этой нации. То есть Украина, Беларусь. Также 48%. Я не знаю, почему именно 48%. Русские. И меньше 1% украинцы. В прошлый раз, когда я смотрела, было написано, что у меня почти 50% не русские, а украинцы, и около 1% русские. То есть, видимо, как-то они что-то изучают, у них обновляются какие-то данные, и исходя из этого ваш этнический состав периодически меняется, потому что как-то, видимо, они находят больше какого-то генома. Но это интересно. Можно посмотреть, да, где у меня есть родственники в каких регионах, сколько они исследовали популяций, какие у меня не были найдены. Например, мозабиты, господи, что это? Друзы, марокканские евреи, сефардские. В общем, вы поняли. В принципе, это интересно. Дальше здесь у нас есть поиск родственников. Очень прикольная штука, где можно найти своих родственников. Я не представляла, что у меня так много родственников. Понятно, что это не близкие родственники, там от троюродных и дальше, но тем не менее очень интересно вообще знать, что у меня есть там так много родственников. Ну, то есть я не знаю, для меня это что-то прям такое восхитительно удивительное. Здесь мы видим, что у меня найдено 2405 родственников и 60 новых за последний месяц. Близкие родственники — это у меня мама, которую я уговорила пройти тест. Если нажмем, например, на научные данные, то здесь мы сможем посмотреть наши общие участки ДНК и сколько совпадает сегментов. 50, логично. Ну и, например, вот дальше мы видим моих родственников, общие предки с которыми жили аж в 19 веке. Четвероюродный дядя, четвероюродная тетя, ну и так далее. Это очень необычно и интересно. Понятно, что это больше развлечение, но, блин, это очень интересно. Далее у нас здесь есть вкладочка «Миграция предков», и когда она загрузится, мы с вами сможем посмотреть прям очень такой cool story о том, как мои предки заселяли планету. Это прям вау. Но черт возьми, что с сайтом? Почему так медленно? Я думала сначала, что дело в интернете, но вот второй сайт, до которого мы еще дойдем, он грузится быстро. А этот что-то вот генотековский подтупливает. Вот, вы можете видеть миграции предков. По мужской линии мы их не можем проследить, потому что у меня отсутствует Y-хромосома, что понятно, да, потому что я девочка. И по женской линии, собственно, мы можем проследить. Вот, видите? Вот эту вот линию мы прослеживаем. Листайте вниз. 240 тысяч лет назад появились первые люди современного типа. Восхитительно. Больше полезной информации.
родилась митохондриальная Ева. И родился мой общий предок с Нельсоном Манделой 162 тысячи лет назад. Вы себе можете представить эти вообще числа? Вот сейчас у нас 2023 год нашей эры. И то, что было 100-200 лет назад, кажется чем-то нереальным и просто не умещающимся вот в сознании, что это было. А можете себе представить, 162 тысячи лет назад родился предок, и его потомки проделали весь этот временной путь до меня. Я не знаю, меня прям захватывает вообще одна мысль о том, насколько вот все маленькое, наша жизнь маленькая, да, мы маленькие в рамках Вселенной, времени, в то же время, насколько вот путь какой был проделан, чтобы мы с вами вот сейчас были там, где мы есть. Собственно, будь у нас интернет получше, мы бы, наверное, увидели все эти картинки. Ну здесь у нас Нельсон Мандела, с ним будет картинка, но я думаю, вы знаете, как он выглядит. Если нет, давайте я вам прикреплю и не буду ждать, пока это загрузится. Идем дальше. И здесь мы видим, как у нас мигрировали предки. Нет, мы видим, что 90 тысяч лет назад появились первые сооружения из песка в Египте. То есть, прикиньте, мой предок был 162 тысячи лет назад, а первые сооружения появились 90 тысяч лет назад. Эти числа, их сложно вот прям представить в полной мере. Идем дальше и ползем потихоньку. Еще минутка полезной информации, что 70 тысяч лет назад на Землю упал метеорит Гоба весом 90 тонн. Ок. Идем дальше. 62 тысячи лет назад ваши предки дают начало всем ныне живущим неафриканским потомкам. Интересно, что это у нас тут? Ничего, нам не скажет, что было вот в этом промежутке. Ну ладно. Вот. 60 тысяч 450 лет назад родился мой общий предок с Марией Медичи и Евой Лонгорией. Вот так-то. Мы родственники. А 55 тысяч лет назад люди начали носить одежду. Интересно, получается, 110 тысяч лет назад, 110 тысяч лет назад, ну да, правильно, когда у меня там появился мой первый родственник, вот 110 тысяч лет они одежду не носили. 110 тысяч лет. 110 тысяч лет они существовали, но не носили одежду. Люди начали носить одежду. Древние европейцы стали становиться светлокожими. Вымерли вараны. Родился ваш общий предок с Мэрил Стрип. В Европе создали флейту. Люди одомашнили собак 30 тысяч лет назад. То есть, погодите, корейцы вот только недавно перестали есть собак, а люди их одомашнили 30 тысяч лет назад? Это как вообще? Ладно, идем дальше. 28 600 лет назад мои предки одни из первых заселяют Европу. Да, давненько мы тут. Вымерли неандертальцы. Видимо, тут ничего не происходило. На Земле был последний ледниковый период. Окей. Люди истребили мамонтов. И вуаля! Наш Саммери. Вы потомок древних женщин Европы. Представители Ю-5 по неизвестным причинам оказались устойчивее к холодному климату. Может, поэтому я так не люблю жару. Здесь также написано, у кого эта группа есть. Вот такая вот информация полезная. Больше развлекательная, но тем не менее интересная. И еще у нас здесь есть вкладочка «Гены неандертальцев». У вас больше мутаций, чем у 80% клиентов Генотек. То есть я больше неандерталец, чем остальные. Что все это значит? Ты черт знаешь, что это значит? Очень я похожа на неандертальца. Пишите в комментариях. Идем далее. У нас здесь есть графа «Анкета». Здесь у нас различные вопросы на здоровье, коронавирус остались, общие вопросы, которые помогают адаптировать интерпретацию генов согласно вашему весу, возрасту, образу жизни и так далее. Также здесь есть вкладка «Медицинская карта», где на основании ваших данных о здоровье вам советуют сдать те или иные анализы.
а еще их можно подгружать туда. Анализы также советуют посетить определенных врачей, проконсультироваться. У них есть также возможность заказать витамины. В общем, прикольно. Давайте пропустим рекомендации и перейдем сначала к здоровью, а то мы как-то с конца начали. В общем, что мы здесь видим? У нас есть... Так, куда-то нас опять не туда занесло. У нас есть риски заболеваний. То есть, например, ген, да, это не зависит от образа жизни, от вашего веса, возраста. Нет, как бы сказать правильно, ваш вес, возраст, образ жизни могут влиять, но здесь первостепенные именно генетические мутации, которые у вас нашли. То есть, вот, например, гемохроматоз. Звучит страшно. При этом, например, здесь написано, что у вас обнаружены мутации в генах, приводящие к заболеванию. У вас болезнь не разовьется, но может развиться у ваших детей. И что это значит? Например, если планировать беременность или что? В общем, если вы планируете беременность, и у вас, например, есть такая штука, то надо будет вашему партнеру, грубо говоря, провериться, чтобы у него не было этого гена. Потому что если у вас есть, а у него нет, то с очень большой вероятностью у вашего ребенка тоже не будет этого заболевания. То есть эта фигня очень полезна, если вы планируете детей или, в принципе, в общем, класс, лайк, мне нравится. Далее то, что обнаружены всякие мутации. Опять же, это не обязательно у вас будет. Сейчас потом приведу пример того, что, например, очень показательно у меня нет. Так, то есть мутации это, у вас больше вероятность, что это будет, но абсолютно не факт. Вот это прям меня позабавило, какой высокий риск. И да, действительно, я при ковиде теряла вкус и обоняние. Правда, у меня это длилось буквально несколько дней, и все. Вот. Никотиновая зависимость. Как хорошо, что я не курю. Аллергическая сенсибилизация. Интересно. Далее у нас идут риски более такие умеренные. Некоторые названия мне пришлось гуглить, потому что я не знаю, что это. Зеленые это уже идут низкие риски. Хотя вот, например, болезни глаз, близорукость. У меня зрение, как вам сказать, -1,5. То есть очки я ношу, вдали вижу чуть размыто. Вот по риску у меня он нормальный, при этом у меня есть близорукость. Здесь, я думаю, влияет наша вот культура, образ жизни, стресс и так далее. То есть эти показатели не абсолютные. Ну и дальше всякое вот разное. Что такое предварительный результат? Вот, смотрите, например, они ожидают новые научные исследования, и потом результаты могут измениться. То есть эти ребята прям вот обновляют, это на самом деле очень прикольно. Ну и дальше всякая прям вот тут дичь, ее тут очень много, вот прям, вы поняли. Далее у нас здесь есть, собственно, есть по высоким рискам отдельная колоночка, прикольно, окей. Это у нас были риски заболеваний. Дальше у нас есть раздел питания. И что мы там с вами видим? Мы видим риски. Опять же, то, что дефицит витамина, например, В12, это не анализ на витамин. Это просто высокий риск того, что у вас будет дефицит. Например, у меня нету этого дефицита. Но вот видите, риск высокий. В теории он когда-то может быть. Что меня позабавило, так это тема с лактозой. Видите, здесь написано высокий риск. Если мы нажмем на кнопочку риски ваших родственников и друзей, то мы увидим, что у Даши написано нормальный риск. И вкратце, чтобы вы понимали, непереносимость лактозы, там есть 3 типа генов: ЦЦ, ТТ и ГГ, кажется. И вот один из них очень плохой, когда 100% непереносимость лактозы, это у меня. Второй, кажется, ТТ или ГГ, не помню. Это нормальный, когда может быть, может не быть. Это у Даши.
И третий, когда точно не будет у вас непереносимости лактозы. Так вот, у Даши с ее абсолютно нормальным геном есть непереносимость лактозы. У меня с моей непереносимостью лактозы ее нет и никогда не было. Ох, хоть какая-то лотерея в жизни, которую я выиграла. Лучше бы грин-карту. Идем дальше. Здесь у нас тоже есть колоночка с высокими рисками отдельно. Спорт. Тут у нас есть, например, маркеры успешных спортсменов. И если бы я занималась, например, хоккеем с шайбой или греблей на байдарках, то, возможно, я была бы успешной. Ну, например, я знаю, что я люблю плавать. Это, конечно, не плавание на длинные дистанции, и вообще мое плавание достаточно такое гедонистично. Побарахтаться в бассейне, проплыв туда-сюда пару раз. Но, тем не менее, как-то так. Тоже колоночка только с плюсиками. Шоссейные велогонки я люблю. Ездить на велике по набережной, это считается за шоссейную велогонку? Ой, весело, конечно. Эффективность лекарств. Здесь мы можем видеть, что какие-то у нас таблеточки. Это не то, что пью я, это просто список вот таблеток. 130 штук. У чего-то, у какого-то адалимумаба нормальная эффективность, например. А вот у аспирина высокий риск побочных эффектов. Правда, я не сталкивалась. Вот тоже можно выделить кнопочку и посмотреть, на что есть побочные эффекты. Вот тут даже, например, вот видите, кофеин. И самая такая, знаете, тщеславная вкладочка – это способности и характер. Давайте посмотрим мои выдающиеся способности. Так, первое – это анализ числовой и текстовой информации. Ну, наверное, я не знаю. Идем дальше. Быстрота реакции. Это да. Вот с быстротой реакции у меня вообще все супер, я очень быстро реагирую, у меня вообще и нервная система подвижная, в общем, с реакцией у меня вообще все хорошо. В детстве мне очень нравилось играть в настольный теннис, как раз потому, что я очень быстро реагировала. Высокий уровень IQ. Ну да, есть такое, есть. Образная креативность. Я не знаю, что под этим имеется в виду, но я, будучи стопроцентным гуманитарием, который склонен к творчеству, к чему-то прекрасному. Вы знаете, вот как бы я считаю, что у меня нет каких-то вот таких вот скиллов, навыков. То есть есть люди, которые круто рисуют. Мой максимум это срисовывать с монитора и потом что-то там дорисовывать. Есть люди, которые офигенно играют на фортепиано. Я музыкалку бросила во 2 классе и, собственно, играю собачий вальс, могу вам сыграть. Следующее. Правильное произношение при чтении вслух. Я не знаю, наверное. Следующий пункт – предпринимательство. Вот с этим не поспоришь. Это то, что я люблю, то, что мне нравится. И, в принципе, ошибки, например, связанные с моим бизнесом. Кстати, если вы не смотрели мой ролик про антикафе, которое у меня было, почему оно закрылось, какие ошибки я извлекла, то обязательно вот здесь посмотрите. В общем, с этим я согласна пунктом. Продолжительное обучение. Да, но я не знаю, насколько это плюс, поскольку учиться я могу вечно. И мне кажется, это какой-то прям бич всех миллениалов. Вот это вот откладывание и бесконечная учеба. Хорошая зрительная память. Ну, в принципе, да. Что у нас здесь есть еще? А где у нас... черта характера. Рискованность. Ну, вот не знаю. Мне кажется, я вообще не рисковый человек, хотя со стороны люди мне говорят, что вот, ты завела YouTube-канал, ты открыла свой бизнес, это же надо так вот иметь смелость, рискованность. Я это не воспринимаю как риск, но я не исключаю, что, возможно, это им и является. Теперь общие, чего у меня нет.
Но это не так интересно, но тем не менее. Поиск возбуждающих стимулов, В смысле у меня нет паранойи? Нейротизм, цинизм. В смысле у меня нет цинизма? Да, вы склонны к этому признаку так же, как и большинство клиентов. Мы с вами примерно одинаково циничные. Скорочтение. Вообще я быстро читаю. Пение, попадание ноты у меня этого нет. Вы это могли уже слышать. Но это временно. В общем, да, вот такие вот здесь есть показатели. Вот это интересно было. И, собственно, рекомендации на основании того, что есть, на основании анкеты и прочего. В принципе, они такие базовые. Образ жизни, скучновато. Ну и, собственно, Генотек. Все. Следующий наш сайт — это Atlas. Честно говоря, я на него заходила всего пару раз, мне он вообще не понравился. И скажу сразу, что за расшифровку я заплатила около 5000. В Генотеке полностью сбор слюны и так далее вышло 1015. Здесь скажу точно сумму. Но у них постоянно проходят акции, поэтому там можно как-то сманеврировать. И вот, честно говоря, то, что в Генотеке было, понятно, что у этого больше развлекательный контент, но мне хотя бы понятно, за что я отдала деньги. Atlas я заплатила 5000 тупо за расшифровку того, что собрали в Генотеке, то есть это более сокращенная услуга. И, честно говоря, мне стало немножко жалко денег. То есть, если бы я у них прям брала полноценный пакет тоже, чтобы у меня там слюну собирали, расшифровывали и выдали те же самые результаты, ну, скорее всего, у меня бы бомбануло. Потому что результаты, ну, очень какие-то никакие. Но давайте посмотрим с вами. Вот у нас здесь такой вот кабинетик, это главная страница. Видим такую симпатичную инфографику и профиль здоровья. Давайте начнем с рисков. Совпадают они или нет? Здесь, смотрите, здесь у нас есть что-то, что повышает риск. Генетика, да, вот такой вот геометрический значок. И анкета либо понижает риск, либо тоже повышает. Ну вот, кстати, как вы можете заметить, здесь другие риски, нежели в Генотеке. Здесь у меня такое ощущение, что просто все подряд. И обратите внимание, что это именно с генетикой связано. То есть, ну, прям все подряд. Разве что язвенного колита, болезни, вот этого нет. В общем, здесь прям почти все есть, и это немножечко какой-то бред. Ну, давайте, я не знаю, гипотиреоз. У меня его нет. Но давайте посмотрим, на основании чего они это вообще взяли. Высокий риск, гены там что-то, симптомы, это интересненько. Скрининг, влияние генетики 2%. Ну, вроде как есть какие-то данные, но они абсолютно отличаются от того, что было в Генотеке. Наследственные заболевания. Здесь как раз то, о чем мы с вами говорили, это заболевание есть. Вы являетесь здоровым носителем гена. Это то, что я говорила как раз про планирование детей. То, что в случае, если у вас есть такое заболевание, надо смотреть, чтобы его не было у второго партнера. Вот, кстати, вот здесь в атласе, что понравилось, можно вот так вот посмотреть. Вы носитель, партнер, например, здоров. Пол ребенка, ну, любой. Если вы носитель, а партнер здоров, то 100% ребенок либо будет здоров, либо будет просто носителем здорового заболевания, как вы. Если носитель и носитель, то вот уже вот такая у нас статистика. Но, тем не менее, не все так плохо, да, то есть с большей вероятностью ребенок будет здоровым носителем, может быть здоров, но может и не будет. Что такое патогенный тип, я не знаю, но вот либо он будет здоровым носителем, либо будет болен. Я так понимаю, это какая-то не самая легкая зараза, гемохроматоз, поэтому вот как бы лучше знать такое, прежде чем заводить детей. Дальше, что у нас тут? Я вот не понимаю, как вот эта вот инфографика коррелирует с левым списком. Как-то и мне не очень нравится сайт. Сайт мне больше понравился у Генотека. В общем, риски мы посмотрели, наследственные заболевания мы посмотрели. Это у нас что? Это нам предлагают купить. Это неинтересно. Происхождение. Атлас что-то перемудрили, если честно. Они какую-то прям дичь показали. Группа, ну, вроде бы это как раз та же самая. Но, если вы помните, в Генотеке у меня было 51% евреев, что правда. И 48% там русские и чуть-чуть украинцев. Что показывает нам Атлас? В общем, Атлас просто удивил неправдоподобностью. Атлас просто показал, что я из Европы. И что скорее... Ну вот посмотрите вот на эту статистику. Ну камон. Ну это чисто что
все подряд. То есть я и итальянка, и гречка, и гречка, и албанка, и испанка, и француженка, немка, украинка, да, у меня есть чуть-чуть, норвежка. Ну, просто что... Да, здесь они пишут, что это там не про национальность, но смысл тогда этого мне непонятно. Тоже здесь есть про неандертальские гены, но как-то я не знаю. Здесь написано, что генов у меня меньше, чем у пользователей Атласа, но при этом в Генотеке больше, чем у пользователей Генотека. О, смотрите, здесь тоже есть прикольный видосик. Примерно как у Генотека, но покрасивее. Не то чтобы что-то понятно, если честно. Это еще и видео, его нельзя промотать. Ну, посмотрим. Не знаю, они не кликабельные. В таком случае мне не совсем понятен смысл. Ну, то есть, ну, что-то какая-то фигня, ребят. Другие отчеты. Тут есть всякие приколюхи. Смотрим. Сильные, слабые стороны. Слабая сторона – это отсутствие устойчивости к малярии из-за антигена Дафи. Очень полезная информация. Спасибо, Атлас. Склонность к никотиновой зависимости – это то, что совпадает с информацией из Генотека. Дальше опять что-то к малярии относящееся. Пародонтит. Окей, ладно. Ладно, я не знаю, что мне с этой информацией делать. То есть для меня это слишком бесполезная информация. Окей, устойчивость к малярии из-за серповидно-клеточной анемии какая-то. У меня нет устойчивости. Мне что с этим делать? Восприятие. Нормальная чувствительность к запаху цветов. Нормальная чувствительность к запаху злаков. Злаки пахнут. Чихание на свету, средняя вероятность. Давайте вот прочтем, что за чихание на свету. Некоторые люди чихают при выходе из темного помещения. Ок, я не знаю. Я не знаю, что мне с этим делать. Белое вино, вы равнодушны. Я, в принципе, к алкоголю плюс-минус равнодушна. Особенности организма. Выраженный запах тела. Это звучало как оскорбление. На самом деле я не знаю, поскольку я вот именно к запаху тела чувствительна и люблю, когда все чистое, поэтому... Может быть, он самовыраженный, но хорошо, что мы этого не знаем. Влажная сушная сера. But why? Я не знаю, вам очень интересно, какая у вас сушная сера, влажная или не влажная? Какие-то борозды, крипты, ранняя седина. Ну, допустим. В общем, скучноватая информация достаточно здесь. Я даже не знаю, слабое чувство горького. Окей. Здесь, кстати, тоже обратите внимание, что некоторые уровни нутриентов совпадают с Генотеком, но не все, кстати. Но при этом не означает обязательно, что у вас низкий уровень. Здесь они тоже нашли предрасположенность к непереносимости лактозы и быстрый метаболизм кофеина. Что знаете, что значит? Что я могу до хрена пить кофе. Что может быть лучше? Ну, собственно... Кажется, это у нас все. Есть еще рекомендации на основании всего этого. Источники данных генетика. Такой вот сайтик. И опросник. В общем-то, я надеюсь, что вы смогли сделать выводы, насколько вам этот генетический тест или любой другой были бы полезны или нет. Для меня все-таки это больше какие-то эмоции, впечатления и информация о своем прошлом. Вообще, прошлое для меня очень важно, поскольку оно позволяет мне понять, кто я и что я, потому что вот для меня это именно та информация, которая как пазл складывается в тебя настоящего. То есть человек без прошлого, что это? Кто это? Это человек или вообще? То есть для меня нас формирует и наш опыт, и опыт наших предков. Поэтому мне вот это было очень интересно. Плюс информация о здоровье, да, вот это вот все способности. Это больше развлечение, но, блин, это интересно. Естественно, как бы, если у вас нет таких денег, я думаю, вы ничего не потеряете абсолютно, если не будете себе заказывать эти генетические тесты. Но я не жалею ни об одном, ни о другом. Но если бы я сейчас заказывала, наверное, я склонялась бы все-таки к Генотеку, поскольку там и сайт, и в целом информация, которая у них есть, мне понравились куда больше, чем в Атласе. Еще, знаете, из недавнего я попробовала услуги стилиста и реабилитолога, хотя эти специалисты, скажем так, вообще в разных плоскостях. Реабилитолог был необходимостью после операции на колено, но из-за того, что я улетела из России,
то реабилитолог в клинике, где я делала операцию, я физически не могла с ней заниматься, и я попробовала онлайн занятия. Если честно, мне казалось, что это какая-то фигня, но на удивление нет. Кстати, если вы не смотрели мой вот этот вот ролик, где я выполняю задания на реабилитации, в принципе, вы там можете посмотреть, как мы здесь живем, обязательно посмотрите. Для меня было открытием, что заниматься дистанционно, это оказывается продуктивно, потому что мне казалось, что врач или там тренер, он не видит, как ты ставишь ногу, там, руку, что угодно, как это может быть эффективно. Но по факту нет. Они все видят, они корректируют, и ты также делаешь упражнения, также устаешь. В общем, это очень приятный опыт, и я как-то перестала скептически относиться вот именно к физическим занятиям онлайн. Это прям топ. Но, скажем так, в моем случае это была необходимость. Но я рада, в принципе, что у нас сейчас после ковида очень активизировался тренд на онлайн, на всякие ВКС и так далее, поскольку это намного облегчает жизнь. Я вот даже не представляю, как сейчас, например, в 36-градусную жару я пошла бы на реабилитацию куда-нибудь. Да я никуда не хочу выходить из дома, о чем речь. Еще в тему таких вот помогающих услуг, это, конечно, психологи, но я даже не знаю, настолько объемная тема. Хочется сказать, что вот, вы знаете, многие относятся к психологам плохо, но это все туфта, но на самом деле нет. Мы с вами и современное общество, либо общество, где я кручусь, все уже настолько какие-то осознанные и понимающие, что у каждого второго есть психолог, и это на самом деле круто, поскольку наше поколение миллениалов, выросшее в среде кучи травм от бумеров поколения X, то есть от предыдущих поколений, у которых и психологи не котировались, и времена были другие. И я думаю, мы не смогли бы без психологов. И очень здорово, что сейчас есть такая возможность каждую свою проблему изи решить. И, честно говоря, вот видео, которое я все хочу записать, но у меня пока я не готова морально, это тема РПП. И я ее решала тоже онлайн, на курсах с психологом. То есть я никуда не ходила. Все свои тараканы, эмоции, обиды, это все прорабатывалось чисто онлайн. Но это же круто. Прикиньте вообще, в каком крутом мире мы сейчас живем, с какими технологиями. Вот как люди с такими же проблемами, как мы, могли там 50 лет назад жить. Да, я понимаю, что таких проблем, скорее всего, у них не было. Они были озабочены выживанием, детьми, то есть это другой менталитет, другое окружение, другая среда. Но тем не менее, вы только представьте, что вот если бы мы с нашими вот всеми тараканами и проблемами жили бы там 2-3 века назад, да мы бы не выжили. Мы все померли от депрессии. Ну и, пожалуй, последнее, о чем хотелось бы с вами поговорить сегодня, это о стилистах. Поскольку если психологи, реабилитологи, генетические тесты, это все понятно, то на кой черт тебе, Лена, стилист? Ты же умеешь одеваться, ты же одеваешься, да? То есть все ок. Но на самом деле нет. Лена в 29 лет, мне 28, внезапно для себя Лена в 28 лет осознала, что как-то ей не очень нравится, как она выглядит. И вот вы знаете, есть люди, которые действительно такие типа, ой, нафиг нам нужен стилист, но они понимают, как одеваться, они понимают, какие цвета им идут, какие не идут, какие фасоны, материалы их делают красивее, а какие их колхозят. Вот как бы таким людям я откровенно завидую, восхищаюсь ими, вопросов нет, я не такая. Для меня всегда хождение по магазинам это какая-то чертова пытка. Я абсолютно не понимаю, вот знаете, то, что мне обычно нравится на вешалках, оно мне совершенно не идет. Я люблю рюшки и все блестящее и розовое. То есть как бы... Но оно мне абсолютно не идет. Мало того, что я этого не понимаю, я обычно беру с собой человека, чтобы он мне со стороны сказал, идет мне это или нет. А люди, у них же тоже свой вкус, и тоже не всегда идеальный. И вот это получается какая-то просто
пытка, 7, 27, 47 кругов ада, пока ты выберешь хоть что-то, что тебе понравится и будет одобрено еще твоими какими-то друзьями, потому что ты сам не понимаешь. Это уж я не говорю о качестве ткани, на это я не замечаю, что у ткани есть какое-то качество, я смотрю чисто на визуал. А еще дело же не просто в одежде, дело в том, что у нас у всех разные фигуры, разные цветотипы, и не все это, да какое не все, большинство не понимают, как это вообще между собой может сочетаться. Например, я вот себя всегда считала такой романтичной девушкой, вот типаж романтик, такая вот, знаете, вся такая кругленькая, миленькая. Цветотип у меня, наверное, там лето, такой мягкий. Ага, только оказалось, что по факту я драматик-классик, и я холодная зима. И мне когда сказали, моя первая реакция была типа, чё? Ну, то есть, ладно, зима, ладно, цветотип окей, холодный, ну, чуть ярче, не суть. Но я драматик, какой я драматик? Я же такая вот кругленькая, миленькая, драматик, они прям такие удлиненные, там, плотные ткани им нужны, типа, какой драматик? Я же романтик. Но когда мне скинули вот одежду, которую надо примерить, образы, прически, макияж, чем больше я пробовала, тем больше я открывала себя и удивлялась, насколько мне это идет и насколько это я. И я вот себя считаю достаточно человеком, склонным к рефлексии, который много анализирует и себя, и события, и прошлое, и других. Но мне в голову не приходило, что я сама могу быть другой, и что я, например, не романтик, что я как бы себя неправильно воспринимала. Вы знаете, вот у меня есть очень сильная тяга к эстетике, к красоте, при том, что ты абсолютно не понимаешь сам, как это навести. И вот смотришь, когда аккаунты разных стилистов, хороших, как у них все красиво и гармонично, просто смотришь, охуеть, в какой-то момент просто... Мне это надо позарез, я так не могу. Мой, кстати, образ составлен полностью стилистами, пишите, как вам. И что интересно, это меняет не только вашу внешность, это еще меняет ваше собственное восприятие себя и как бы тот посыл, который вы даете вовне. То есть вы, по сути, меняетесь. Либо, знаете, вы не меняетесь, а становитесь больше настоящим или настоящей собой. Вот что-то вот такое. Для меня гедонизм и красота в жизни очень важны. И поэтому я прям нахожусь в каком-то восхищении от происходящего сейчас, именно от моих преображений, от каких-то изменений, которые идут и снаружи, и внутри. Это прям кайф. Единственный минус — это 36-градусная жара. Поэтому кайфовать я могу только дома, но это пока. Ну что, друзья, расскажите, пожалуйста, в комментариях, какие ваши мнения о таких вот услугах, нужно, не нужно, баловство, либо что-то важное, делали ли вы что-то, хотели ли бы вы что-то сделать. Мне будет очень интересно почитать, пишите в комментариях. Ну а я благодарю вас за просмотр, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и до новых встреч. Пока-пока.